Ребята. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а вы любите мечтать? Да. Я вам сегодня предлагаю отправиться в необычное путешествие. Хотите? Да. Тогда давайте закроем глазки, и чудеса наступят. Посчитаем до 3. Открывайте глаза, и мы с вами очутились на море. Посмотрите, как вокруг красиво. Вы любите купаться? Да. Давайте войдем в воду и почувствуем, какая эта вода теплая. Море так и манит к себе. Я предлагаю вам превратиться в волны. Волны спокойные. Вода теплая. Давайте улыбнемся, как улыбаются волны, которые искрятся на солнышке. А теперь попробуем пошуршать, как будто мы налетели на бережок. Предлагаю вам встать в круг, погладить друг друга и сказать ласковые слова. Что бы вам сказали волны? Что бы сказали вам волны, ребята? Мы любим тебя. Мы любим тебя. Давайте поиграем с волнами. На волны налетел ветерок. Волны превратились в гудящие, сердитые, да? Вот они как и прилетали. Сердитые, бушующие, гудящие. Большая волна перенесла нас с вами на морское дно. И мы сейчас с вами будем водорослям. Вот водоросли тянутся к солнышку, тянутся. А ветерочек их качает то в одну сторону, то в другую сторону. А вода их уносит. Рыбки уплыли. К нам прилетел морской конек. Конек очень осторожный. Он сделает рывок и замрет на месте. Сделает рывок и замрет. Очень осторожный, думающий. Была там большая черепаха. Движение плавное. Она в воде как будто бы летит, как птица. Кто же к нам приплыл? Это что, здесь нет? Веселый, шустрый. Мой любимый берег Приграничный. А сейчас прилетела Медуза. Мы с вами поплыли на Медузе. Медленно,
представьте себе, что вы лежите на морском дне. Положите руки вдоль тела, ноги расслабьте. Вокруг все спокойно и тихо. Вы дышите легко, ровно. Лучи яркого солнца просачиваются сквозь толщу воды, и вы чувствуете их тепло. Мягкие волны подкатывают к вашим ногам, ласково гладят их, гладят ваше тело. Вы ощущаете приятную свежесть морской воды. Приятное ощущение свежести, бодрости охватывает все ваше тело. Лоб, спину, живот, руки, ноги. Вы чувствуете, как тело становится легким-легким, дышится легко, свободно. Настроение становится бодрым и жизнерадостным. Хочется встать и подвигаться. Потянулись, на счет 3 открыли свои глаза. 1, 2, 3. Вы полны сил и энергии. Скажите, пожалуйста, а вы сейчас где лежите?